საზოგადოებრივი მაუწყებლის აჭარის ტელევიზიის, რადიოსა და ვების გაერთიანებული საინფორმაციო სამსახურის პროდიუსერი, საქმიანი, დაუზარელი, მომთხოვნი, ზრუნველი. ბუნებას ცუდი ამინდი არ აქვსო, ამაზე მღერის სწორედ ჟურნალისტი ნატალია კიკვაძე. მივესალმოთ მხურვალი აპლოდისმენტებით. მეუღლე ზის დარბაზში და არ იცის რომ მღერის დღეს ქალბატონი ნატალია, ის უფრო ღელავს მგონი. მაშასე, ნატალია კიკვაძე. У природы нет плохой погоды, каждая погода благодать. Дождь или снег в любое время года надо благодарно принимать. Отзвуки душевной непогоды, в сердце одиночество, печать и бессонниц горестные всходы надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать. Снег желает году и невзгоду, с каждым днем все непосильнее кладь. Что тебе назначено природой, надо благодарно принимать. Смену лет, закаты и восходы, и любви последней благодать. Как и дату своего ухода надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать. У природы нет плохой погоды, ход времен нельзя остановить. Осень жизни, как и осень года, надо не скорбям благословить. Надо не скорбям благословить. Надо не скорбям благословить.